Биокамин. Что же такое биокамин? Биокамин – это современный камин, который работает на экологически чистом топливе, которое не выделяет никаких вредных веществ. И, конечно, такой камин можно использовать в квартире, так как для такого камина не нужно никакого дымохода, и в принципе можно использовать обычное проветривание после того, как камин поработал. Мы смотрели много разных презентаций и много разных красивых видео, и я загорелся сделать свой собственный продукт, и мы вот сделали с нуля вот такой вот биокамин. Мы здесь металла, конечно, не жалели, здесь такая надежная, хорошая нержавейка. Самый тонкий металл, который здесь есть, это корпус и вот лицевая часть выполнена с металла 2,3 мм, нержавейка. Прям, когда я взял в руки этот биокамин, то я понял, что через 100 лет он будет выглядеть точно так же.